Говорит, Я осужденный Барановский Вячеслав Викторович к пожизненному заключению. Нахожусь в ЗВК-58 на пожизненном заключении. Сегодня у нас 10 Сегодня, сегодня у нас 10 октября Ноября. Ноября 2015, 2015 года. Скажите, пожалуйста, в чем вас обвинили, да? И за что вы отбываете наказание? Я отбываю наказание за незаконные преступления, которые я, я не совершал. Когда это было преступление? Я не знаю, когда это было преступление. Ну, когда, когда, меня, меня э, на данный момент, я находился в тюрьме за кражу. Потом пришли ко мне милиции и, и сказали, что я обвиняюсь в убийстве. Когда это было? Это было в 2001 году. То есть вас э, задержали и содержали по страже за... Кражу. другой Другое Да, за кражу по статье 140 части 2. А как потом дальше развивались события? Потом меня увезли на лагерь, с лагеря меня привезли и предъявили обвинение. Скажите, пожалуйста, к вам применялись незаконные методы ведения следствия? В данный момент, когда я находился на СИЗО, меня вывозили в РВД и допытывали, чтобы я признал свое соучастие в данном преступлении, которое мне криминирует. А скажите, пожалуйста, в чем вообще было преступление? В чем вас обвиняли? В том, что я был как, как подсобник и соучастник. В, в совершении чего? В совершении убийств. Одного, двух, трех, четырех. Четырех людей. Да. И по этому обвинению осудили вас и, и еще каких-то людей? И Рафальского обвинения. Это... Тоже на пожизненное заключение. Чернока на пожизненное заключение. Харченку дали 15 лет. Скажите, пожалуйста, в отношении вас были ли доказательства вашей вины? Ну, Ни доказатель в материалах дела на данный момент содержатся какие-то доказательства вашей вины? Ни одного доказательства моей вины в уголовном деле не присутствует. Скажите, пожалуйста, на основании чего был э, ну, обвинительный приговор? На, э, чем базировалось обвинение? Все, да? все, все обвинение базировалось на показаниях Чернока Степана Степановича, которые всех оговорили. И он сам это неоднократно говорил и в своих показаниях, и на суде, и после суда. И, и вас в том числе, да? Да, и меня в том числе. А скажите, пожалуйста, вы в суде отказались от своих пот... Нет. Извините, я неправильно поставил вопрос. Вы давали признание, признательное показания в отношении себя? То есть Нет. вы с самого начала говорили о том, что вы эти преступления... Я вам сейчас... С самого начала я свою вину не признавал, и я в Явоксповинах никаких не давал. То есть в материалах уголовного дела и содержится информация о том, что вы с самого начала отказывались да. от участия в этом и так настаивали до самого конца и в суде. Даже в Печерском суде, когда мне предъявляли обвинительные заключения, я говорил, что я в преступлениях не участвовал. Но Печерский суд, суд вынес мне обвинительный, не обвинительные приговор, а... И заключение по стражу меня по этой... Исти. Позвольте узнать, на основании чего? какие доказательная база была в суде для того, чтобы человека осудить пожизненно? На основании показания чернока Степана Степановича, который говорил меня, что я якобы присутствовал при этих всех преступлениях. Не точнее, не при всех, а при двух.